Арт-Сіті продовжує цикл сюжетів присвячених Третьяковській галереї. Сьогодні звернімося до видатної колекції портретів. Портретні образи творців російської історії і культури, їх легендарні долі і великі біографії представлені в колекції музеїв на найрізноманітніших формах і жанрах, що дозволяє максимально об'ємно зрозуміти особу і усвідомити її місце в історичному просторі. В 60-х років Третьяков предприйняв ще один грандіозний замисло. Він задумав створити портретну галерею. В даю... все деятелей русской культуры, которых он сам выбирал. И вот эти национальные герои, это были не цари, не государственные деятели, не чиновники, естественно, а это были прежде всего писатели, потом художники, композиторы. Так Перов на прохание Третьякова написал портреты Островского, Достоевского, Майкова, Погодина, Даля, Тургенева, Крамской, портрети Толстого, Салтыкова-Щедрина, Некрасова та інших. Що стосається портретної галереї, почалася вона, прежде всего, з письменників. І всі ці письменники в основному представлені от в цьому залі, залі Крамського, тому що Крамской був одним із тих художників, который виконував множество заказов для Павла Михайловича Третьякова і ровно вот для його портретної галереї. Павло Михайлович високо цінував талант Крамського, з яким особливо зблизився у 1876 році. В цей час художник жив у Третьякова будинку у Лаврушинському провулку, де писав портрет Віри Миколаївни Третякової, Відтоді почалася дружба з сім'ями. Сближению сприяли и загальние художние погляды, переконання в громадские, цивильные миссии мистецтва. Портрет Павла Михайловича Третьякова, исполненный Крамским, у него есть своя история. Крамской петербургский художник много раз приезжал в Москву и гостил у Третьякова и дома, и на даче. Он был занят написанием портрета жены Павла Михайловича Третьякова. И в какой-то момент Третьяков заболел. И домашние уговорили Третьякова позировать Крамскому. И благодаря этому мы имеем вот этот замечательный портрет, который вот написан на темном фоне, достаточно еще молодое лицо, и лицо такого подвижника очень мягкий теплый взгляд, который так сказать окутывает всех, кто смотрит на этот портрет. Вот, но с другой стороны в этом портрете вот есть такая подвижническая решимость, которая была свойственна Павлу Михайловичу Третьякову и вот благодаря чему он собственно собрал а, эту замечательную свою коллекцию. Здесь мы видим портрет Шевченко Тараса Григорьевича Шевченко, замечательный портрет, который был исполнен посмертно. Да, мы видим портрет Грибоедова, чудесный портрет, который был исполнен по акварели Каратыгина. А ниже мы видим портреты современников Третьякова и Крамского. И когда, Крамской, когда Третьяков заказывал эти портреты, то Крамской поехал в усадьбу к Толстому в Ясную Поляну и договорился с большим трудом, трудом с Толстым, что он будет позировать ему для портрета. Интересная история написания портрета или картины даже Некрасов в период последних песен. Некрасов был смертельно болен, когда Третьяков заказал портрет Некрасова. И Крамской исполнил портрет Некрасова, погрудный портрет, но ему показалось этого мало. И он был настолько поражен вот тем мужеством, с которым переносил Некрасов свои последние предсмертные дни, что он решился написать большой портрет в интерьере Некрасова, который вот лежит на постели, прикрытый белыми простынями, и совершенно понятно, что это последние предсмертные дни. И в этот момент Некрасов писал свои свой последний цикл стихотворений, последние песни. И более того, он на этом портрете ставит. Дату, 3 марта 1877 года Это день, когда был закончен цикл последних стихотворений Некрасова Третьяков стає щирим прибічником товариства пересувних художніх выставок. Павло Михайлович надає матеріальну і моральну підтримку художникам-передвижникам Відтепер велика частина картин для галерей купується на виставках або прямо в майстернях художників у 70-ті роки. У зібранні Третьякова з'являються картини Христос у Пустелі, граки прилетіли. Петро І допитує Царевича Олексія Петровича та інші. Але про це в наступних сюжетах.